Ну вот этот домик. Вот там до забора участок, тут дубы старые. Вот где-то вот там, вот около белой штучки такой, там у нас старый фундамент старого дома. Хотел походить по участку с металлоискателем. Хозяева не дали, не разрешили. Правда, я тут попробовал все-таки, нашел какую-то фигнюшку и гильзочку от Маузера, от немецкой винтовки. Вот, ну сейчас пойдем в дом, там посмотрим. Наверное, будет без комментариев. Начальник не любит у меня мои комментарии. Вот, но я так молча сниму то, что он делает, а там посмотрим. Вот оно, начало. Через какое-то время будет красота. Потихонечку рождается камин. Вот такой. Топка почти готова. Стеклышко вставим и будет красава. Продолжение эпопеи с камином. Вот уже как бы переходим к дымоходу. То есть вот такая штука получается. Вот он. Вот так вот. Наверное. Да. Вот она, дверка. Да. Вот полочка. Вот здесь еще будет полочка. И будет вот такой камин. Вот. Сегодня, наверное, сделаем дымоход. А вообще надо вот туда его поднимать. Вот туда под самую крышу. Эпопея с камином продолжается. Вот уже как бы подготовленный камин под дымоход. Вот, значит, дальше, вот там, где уровень стоит, вот этот вот пойдет дымоход. Здесь как бы дверца. Здесь будет декоративная стенка. Здесь тоже будет декоративная стенка. Полки будут облицованы мрамором, натуральным камнем. Вот. Вот здесь будет лежать деревянная полка, такая по всей конфигурации всего этого камина. Большая деревянная. Вот в следующий раз будем шаблон снимать. А сейчас пусть пока подсыхает. Вот примерно как-то так.